В общем, пришел к нам паровой камин 1,5 метра. Надо его, конечно, встроить, вырезать дырочку. Я его заправила, взяла вот 5 литров. Вот такой вот шланг с быстросъемником шел в комплекте. Я просто его вот так вот, опа. Так, потом чего мы тут включаем? Вот единственная кнопка, сенсор. Я нажала заправиться, он автоматом у меня сосал. Я нажала вот сюда, он отскочил. Сейчас он у меня заведется. Сейчас покажу. Смотрите, какие еще есть функции. То есть огонь можно выбирать различный. Звук. Вот прям очень громко. Так, водичку это чтобы автоматом. Сенсор это что? Это тоже какие-то настройки. Давайте мы на максимум все заведем. Ну да, давайте на максимум заведем. Опа, тут настройки там автодолив, например, если вы захотите. А с Алисой можно. Вот он раскочегарился. Смотрите. Ну, это, в общем, увлажнитель воздуха с водичкой. Дешевенько получается. Лучше, чем биокамин. Безопасный. Ну и красиво, конечно. Мне нравится, что автодолив есть. Все, просто встраивайте в нишу. Вон, плиточкой даже положить. Будет очень красиво. В ресторанах, наверное, видели, такие стоят.